Всем моим подписчикам, я нахожусь под машиной в канаве. Это, наверное, самое замечательное место автослесаря. В общем, дело такое. У меня стоят разборные рулевые тяги. Проездил я на них долго, я не знаю, я просто подтягивал. Но последние 2 года я их даже не подтягивал. У меня тут такая беда. На маятнике центральная рулевая тяга постоянно послаблялась. Я ее подтягивал, шплинтовал, болтается и все. Уже подложил туда шайбу, затянул, но ехал, мне опять начал болтать руль. И конкретно так, 60 км в час разгоняешься, машина вибрация идет конкретная по кузову, руль бьет, сбавляешь. Ну, в общем, колесо, короче, правое ходит ходором, само по себе живет. Что для этого надо? Сейчас я уже шплинты повытягивал. Сейчас буду снимать все рулевые тяги, раскручивать. Вот такие вот они у меня. Буду раскручивать заглушки полностью и смотреть, что произошло. Я точно не помню, сколько я проездил на ней, на этих рулевых тягах, точнее. Ну, буду раскручивать, смотреть. Все, смотрим дальше. Итак, я половину уже разобрал. Вот тут у меня подложено по 25 копеек, по пятачку, потому что как-то они их не доделали немного. Ну ничего, в принципе, они проходили нормально, вжались, конечно. Так, вот такие сухарики были на центральной рулевой тяге. Та, что у меня как раз разболталась. Это просто капец. Вот кусочки. Просто кусочки падают. На крайних, конечно, право-лево более-менее они целые. Так, как разбирать? Стопорная гайка откручивается. Потом ключ на 19. Любой, какой хотите, хотите головку. У меня тут часов нет, ну вот так вот. Никогда не подставляйте пальцы под низ, вот так вот не берите. Потому что может сорваться. Вот так вот придавили. Потому что у меня уже был опыт. Ну все, откручивается. Так, ну тут пятачок подложен. Блин, извиняюсь. Вот с другой стороны. Ну это получше, конечно. Ну тоже вот ее разорвало. Все, это выкинуть. Дальше все хорошо протираем. Шарики эти протираем. Живой. Все от ШРБ протираем, потому что будем запрессовывать новое ШРБ туда. Свеженькое. Из пыльников, конечно, у меня только 3 целых пыльника осталось. У меня в запасе нет. Придется сейчас идти в магазин покупать. Пыльники, конечно, там жесть просто. Порвались. 3 только уцелели. И то один я немного молотком. Да, ну, они комплектом продаются. Эти будут на запас. Вдруг чего. Всякое может случиться. Вот так вот. Собираем все в обратном порядке. Сейчас я вам ближе покажу. Вот какие сухарики. Развалились, потрескались. Ну, в общем, отходили они свое. Вот такой комплект. Ремкомплект вкладышей наконечника рулевой трапеции. Вот они, 6 штучек, новенькие. Буду я их ставить сюда.
Все, сейчас пойду куплю пыльники и буду собирать. Итак, берем палец, вставляем сухарик. Потом вставляем в рулевую тягу. Берем головку. Немножко ее туда забиваем. Далее берем ШРБ. Где-то вот столько. Потом пружинку. Подкинем сюда монетку. Теперь самое главное попасть на резьбу. Это самое трудное. Наживила. Подтягиваем так до упора. О, пальчик туго уже ходит. Еще можно подтянуть, видите, подтягивается. О, это хватит. Далее контрагайку. Контрагайки я зажимаю на месте. Все, тут законтрагаено. Вот и все. Далее устанавливаем пыльники. Пыльники новенькие. Вот какие красивые такие пыльнички. Так, ШРБ. Зачем я его спрятал, не понимаю. ШРБ добавляем немного, тоже так, на палец. Потому что много не надо, будет рвать пыльник. Так вокруг обмазываем. Тягучая. И насаживаем пыльник. Так. Наставочку. Вот она четко. Это съемник верхних шаровых, сайлентблоков. Как раз по диаметру подходит для пыльника. Вот села красиво, четко. И так все. Немного ШРБ. Берем пыльник. Я вот так вот ставлю, придавливаю немного, потому что воздух там. Все, везде оделось. Все классно. Так, вот рулевые тяги уже собранные полностью. Вот стоят уже пыльники новые.
Контрагайки еще не законтрагайны. После того, как я установлю рулевую трапецию, я еще раз подтяну пружину, а потом аж только законтрагаю. Все, приступаем к установке. В принципе, развал схождения делать не надо. Тут же мы не раскручивали, поэтому развал хождения это лишнее будет.